Читаем Иосифа Бродского. Ни тоски, ни любви, ни печали, ни тревоги, ни боли в груди, будто целая жизнь за плечами и всего полчаса впереди. Оглянись и увидишь, наверное, в переулке такси тарахтят. За церковной оградой деревья над ребенком больным шелестят. Из какой-то неведомой дали засвистит молодой постовой, и бессмысленный грохот рояля поплывет над твоей головой. Не поймешь, но почувствуешь сразу, хорошо бы пяти куполам и пустому теперь диабазу завещать свою жизнь пополам. Прикол хотите? Когда я была маленькая, я не знала, что такое диабаз, и читала так, очень пафосно, вставала на стул и декламировала. И пустому теперь дикобразу завещать свою жизнь пополам.